В общем, совместными усилиями мы поставили сигнализацию. Пультик. Что мы делаем сейчас? Блокируем. Центральный замок сработал, все, закрылось. Проверяем. 2 раза двигатель должен завестись. Посильнее. Ага. Во. Вырубаем. Вырубилось. Что, пойдем посмотрим? Снимаем сигнализацию. Снята. Поставь снова. Обратно. Поставь снова. Да. Стой. Открой дверь. Подтормаживает. Все, Вот. закрывай. Все, закрылось. Вот. Передают, что машину ударили. Кстати, по фарам. Да? Может быть, она так и должна просто. Может она Может быть. типа так показывает. Это она покажет, что аварийки мигают. Угу. Да, кстати. Ой. В общем, вот. Чего, да? Сейчас его обратно выключить. Все. Да, это она